Здравствуйте, добрый день, уважаемые коллеги, дети, ветераны спорта, уважаемый Алексей. Нам очень приятно, вдвойне приятно видеть вас на нашем дворце спорта Батыр. Ну, волейбол, вид спорта волейбол. У нас в гостях сегодня Алексей в 2013 году в Лондоне. Я не ошибаюсь? Да, в Казанском «Зените» играл. Да, «Динамо Трансгаз». И в составе сборной команды выступал Алексей, значит, на Олимпийских играх, на летней универсиаде, завоевал золото и на международном соревновании и является мастером спорта международного класса, заслуженным мастером спорта международного класса. Так что благодарим его за то, что нашел время уделить нам, значит, и провести мастер-класс с детьми. Несколько слов по развитию волейбола, но спорт в нашем регионе, в нашей республике развит благодаря нашей руководству республики, президенту Александру Миниханову. Вот мы находимся во дворце спорта Батыр, который был построен в 2013 году. Добрый день, уважаемый Алексей Александрович. Русский говорит не очень, конечно, но мы попробуем выступить на русском языке. В течение нескольких лет вы играли, конечно, в Казани, так и не научились. Но думаю, впредь вы научитесь как-нибудь какие-то слова понимать. Да, действительно, волейбол в Алтайском районе развит и популярный вид спорта. Волейбол играли наши отцы, наши деды. И мы играем, и играет поколение после нас. Семикратные или восьмикратные, по-моему, чемпионы здесь находятся на трибунах. Это у нас Абдулин Рашид. Можно показаться вам легенду. Сидит рядом с нами за трибунами. Он тоже живые легенды. А остальные ветераны спорта, семикратные чемпионы Республики Татарстан, к сожалению, не смогли прибыть на это мероприятие. И у нас выросла свежая молодежь, сборная, и они в этом году также заняли первые места в середине года. Канал Вестина, Вата Русла, и больше тоже, к сожалению, я таких здесь не вижу. И Хабибулин Бразил. Спортивная школа открыта в 2000 году, и сначала у них в школе были 5 видов спорта, в том числе и один из первых волейбол. На сегодня в спортивной школе работает 5 штатных, 5 тренеров по волейболу, 3 штатных тренера и 2 тренера по совместительству. Занимается волейболом у нас в Алтайском районе спортивной школы в секциях 101 учащиеся. В райцентре занимаются в самом Алтайском 41 учащиеся из школ 1, 2 и школы гимназии интерната. В периферии в селах занимаются у нас Сафарова и Кирова, и Верхняя Шерева, 24 воспитанника, и Татсовсах, и село Борисовцы, тоже по 24 воспитанника. Это у нас, которые занимаются при спортивной школе, при филиалах. И также есть у нас команда девушек в Татсовской средней школе, которая у нас в 2017 году заняла 3-е место первенства Республики Татарстан впервые в истории женского волейбола Алтайского района. В дальнейшем у нас волейбол должен возрождаться, наши штаты должны расширяться, количество контингентов должен увеличиваться, и со временем количество занимающихся должно перерасти в качество занимающихся. Мы над этим работаем.
мы стремимся к этому. И у нас тренера все компетентные, и они работают во благо результатов, во благо результатов детей. На этом я, скорее всего, закончил свое выступление. Приехав сюда, спасибо большое, что пригласили, во-первых. Очень приятно, что помнят о нас. Не понаслышке знаю, что в Татарстане уделяют спорту огромные средства, выделяют все. Видев ваш зал, я понял, что вы в шоке. Даже в Кисловодске такого нет. И в некоторых клубах Суперлиги нет такого тренажерного зала. Очень круто, чтобы у вас так поддерживать детей. Спорт – это самое главное, наверное, часть детского возраста, чтобы не просто на улице бегать где-то, а заниматься еще в таких комфортных условиях. Так что... Балаларымыз балаларымызға. Во сколько лет вы начали играть в волейбол? В 6 лет меня отдали на волейбол, уже 6 лет. Это у вас в городе Кисловодске, да? Да, я занимался в детской спортивной школе, и как бы условия были у нас, конечно, не такие доброжелательные. Мы тренировались на улицах и падали, нас оставляли на гравии, на грудь, чтобы мы не боялись делать этого в зале. Так что я прошел огромное количество лет в этой школе спортивной. Большое спасибо. Сұралар? Не стесняйся, давай. Да, конечно. Все 11 классов только заканчивал я школу в городе Салават, в Башкортостане. Со скольки учился? С 6 до 16. Представление вы видите, то, что вы только волейболом занимаетесь? Нет, учиться, конечно же, я не скажу, что хорошо. Это тяжело, наверное, уделять большое внимание спорту. Просто я с детских лет знал, что для чего я хожу на волейбол. У меня был, к примеру, старший брат, который играл в высшей лиге по волейболу, и у меня было только одно желание уехать с моего города и начать играть в волейбол. В первую лигу Казани я учился в Татарском государственном педагогическом университете и закончил его с магистратурой. Сұралар? Вы можете помнить нашего учителя по волейболу? Наверное, нет. Как вы попали в сборную команды России? Это долгий путь от 6 лет, и начиная уже с профессиональных команд, ты проходишь этапы, когда первая лига, вторая, если тебя замечают, тренера Суперлиги подключают уже к команде Суперлиги, а после уже ты борешься за место сборной. За какой клуб вы начали играть в юности? Я в 16 лет приехал в город Салават, Башкортостан. Салават нефтеоксидность. Были ли в ваше время какие-либо травмы? Если были, то это случайность или ваша ошибка? У меня как-то травма пошла стороной. Я травмировал единственный голеностоп, кто это мне товарищ по команде присоединился. А так, это хороший вопрос. Травмы очень сильно зависят от того, как ты будешь дружить со своим телом, это и в тренажерном зале, и какой ты будешь образ жизни вести, это все зависит от этого. Очень играю, но на финале Лиги Чемпионов 2019 в составе казанского «Зенита» меня признавали. Камера пионера. Есть такой Антонов. Он выиграл в ЦСКА в вороте. Мне рассказывали, что на него приходила личная его трибуна.
Здравствуйте, Алексей. Спасибо. Мен Фахразиев Фаяз Камилев 4 А сыныфында оқимын. Мен волейбол туғарағына үйрем. Менің волейбол туғарак оқытушы Ибнеев Ленар. Где-то 17 кіші тренер бізге парлашып басырға қоша қамшында ойнарға. Встаньте, не мешайте друг другу, встаньте шире, смотрите, сколько места. Смотрите, сколько места вокруг. Задержали, колени прямые. Как не можем, стараемся. Задержите. Держи так. Держимся вот так. Держимся, никуда не уходим. Поехали, разминаем плечи сильнее. Смотрите, как я ногами двигаю. Толкаемся. Слетаем. Как ноги снимаем. Вот так делаем. Одну ножку под себя, а второй тянемся двумя руками. Двумя. Дальше, дальше. Главное держать. Не дергать, но так не дергаться не надо. Зацепились и держимся. Лавочку поехали делаем. Стараемся ножки своими локтями. Полмаемся. Ножку запихаем. Держим к себе, проворачиваем вниз. На пол ложимся. Встаем. Неинтересно? А что разговаривать? Это ваше самое главное. Самое главное. Не будете растягиваться, не будете волейболистом. Задержались там. Садитесь, смотрите, что? Упражнение дышите всегда. Не задерживайте дыхание во время упражнения. Поехали. Кто бежит? Держи, нет. Руки за пояс. Лена, 10 раз. Пальчик смотрит вверх. Вот это. Вот так показываю. 10 раз. Не бросай. Я вот так делаю. Что смешно?